благослови, душа. Бархи навши, вославим Всевышнего. Сколь ты велик, необычайно, окутанный плащом тобою тканной яй. Пусть контуры твоих дворцов для взоров тайны, но глянец крови их под бирюзовой толщью по ним катающихся вод мы зрим воочию. Ты приспосабливаешь реющие тучи себе под колесницы, в них впрягая ветры, наипорывистых своих гонцов летучих. Огонь, твой резвый раб, услужливый и верный. Господь, земную твердь ко всем ее опорам так плотно ты притер, вовек не пошатнется. Ты дождевые облака над кряжем горным пасешь, как стадо имбака злодя близ солнца. От окрика они бегут и льнут на окрик. Ты придаешь земле тебе угодный облик. Ввысь выгнулись хребты, и вглубь вогнулись долы в местах, где выбрал ты. Береговой черты не нарушают волн. Свеж, влажен лес. Он напоен и полен с покатых крыш твоих чертогов. Стог за стогом, плодами спелыми твоих трудов мир полон. Ты взращиваешь травы, коз пьяня их соком. А люди, сытые из земли добытым хлебом, а люд развеселен вином и умощен елеем, от коего блестит лицо. Граничит с небом кедровый лес, тобой питаем и тобой лелеем. Тобой пассаж пущен в рост, направлен к звездам ливанский кедр, в чьей кроне птицы строят гнезда. Ночует аист в кипарисе, спят доманы в расщелинах скалы, близ бездн, заняв уступы, застыли горные козлы. А над домами ты солнце заменил луной, отмерив сутки. Ты простираешь тьму в ночи. Лесные звери выходят в степь. Львы бродят в поисках добычи, и к утру раннему, в удаче разуверясь, выпрашивают у тебя рычанье пищи. Вернется солнце, в логово свои ложатся. Выходит человек в поля, и сев так жадно, без численны твои деяния, Всевышний.
без устали ты обновляешь жизнь. Бог жизни. Вот море необъятное. Существ ползучих, огромный, как оно, кишмя кишит в нем ворона. Левиафан резвится в их пугливой гуще. Тобой упущен в плавь, корабль стоит на водах. Сей скоп кромешный умиротворен надеждой, что ты накормишь всех в положенное время. Раскроешь длани, насыщаться безмятежно возьмутся твари. Скроешь лик свой, стиснешь вежды, они замрут. Проймет их страх, они умрут. Встав вроде кремня, вернутся в прах. Меняя лик земли, касание, взгляд, слов, вернешь им дух свой вновь. Жизнь вспыхнет в блеске новом. Бог да возрадуется собственным деянием. От взгляда Божья трогнет твердь. От Божьей длани, коснувшихся хребтов, их пики задымятся. Я ж в новой, в лучшей восхвалю его осанне. Благослови душа Всевышнего, ликуя. Бархиновши эт эль. Амен. Ве халле.